Кривой лес. На западе Польши, в городе Гриффины, есть очень необычный лес. Все деревья на участке выгнуты у основания и имеют форму дуги. Такая форма деревьев уже давно привлекает любителей мистики. До сих пор никто не знает, по какой причине сосны обрели такую форму. Есть множество версий происхождения деревьев. Одна из них – лес был посажен немцами в 30-х годах, которые проводили какие-то свои эксперименты. По второй версии, местный селекционер хотел вырастить лес, где никто бы никогда не смог заблудиться, потому что все деревья обернуты на север. Мистический лес привлекает множество туристов, которые хотят увидеть необычные деревья.